Ой, мама родная. Твою мать, блядь. Колесо с моей протолкнул. Ты снялся? Хуя себе! Он напомнил, что в этом году мы стали свидетелями ряда кощунственных и замутительных событий. Депутат пояснил, что... Из них планируется продавать продукты питания, в том числе молоко и воду на разлив. Есть контакт, хорош. Stupid fucking retard, man. Ouch. Halfway around the turn. Holy shit. Oh.